Так, Йова Салут Симас Приетень. Всем привет. Амун Месаж. Унапел Кытре. Тот же течений. Карелоку Еск Пе Малула. Пе Малула. Лакулы Гидигич. Есть его проблема Ишка, еще не вас, ну не меряска. Я вам резолват, кондичен проблема дупакумом тут. Dar vreau să vă știu că ești sute de case care sunt în regiunea Pânzile Albe, pe zona asta unde locuiesc și eu. Eu cred că aveți maxim o oră la dispoziție ca să vă întoarceți acasă sau să plecați de acasă dacă aveți nevoie să mergeți în Chișinău. Ce s-a întâmplat? Vă întorc camera, muș, să înțelegeți. Deci, așa, deci uitați-vă. Iată aici unde e agrimatca, drumul care duce spre Pânzile Albe, spre Ghidighici, s-a rupt asfaltul, practic tot drumul, deci adâncimea apii, groapii, e de la 1 metru până la 2 metri mai încolo, asfaltul vreo 2 ori în urmă era doar 1 metru de la, din partea opusă, acum deja din 5 metri de asfalt a rămas doar 1 metru. Un singur metru. Ce am făcut eu? Am vorbit cu un vecin și cu domnul Vasile, care ne-a permis acum aici, am tăiat un copac care era în drum și asta permite încă la moment o oră până nasul rupă cu totul ca să puteți treceți cu mașina în cazul că vreți intrați în oraș. Pe casă, oare să vă întorceți acasă? Gata, asfaltul pleacă cu totul. Îs 2 metri, cum v-am spus. Deci e și cel mai important că se spală deja, vedeți, se spală deja sub asfalt. Aici nu știu care s-o tras apă, gazul, nu n-o trambăit pământul, răspămână mamei lor aș. De atâta și-o plecat asfaltul. Drumul ăsta e de pe timpul lui Brejnev, cred că. Și aia copiii au luat pe lângă gard, nu încercați să mergeți pe asfalt, că de sub tot e spălat, că m-am băgat din că avem și boate în mașină și am ajuns. Stimați șoferi, nu riscați, încă o dată vă spun, că am adus special să măsor, adâncimea groapii este de la 1,20 m până la 2 metri puțin mai încolo. Și asfaltul deja pleacă și în lungime. Așa că cei care mă privesc în Vatra sau la sau Ghidighici, cei care locuiesc încă o dată, toți care au casele pe malul lacului, pe aici, pe lângă Pânzile Albe, deoarece ați rămâneți blocați, acuși, eu am trimis niște poze dimineață domnului primar de Vatra, nu este vina lor, e clar, aici e vina la cei care după ce și-o tras apa și gazul, nu au pus petriș la loc, nu au trâmbuit pământ și că uitați-vă, stăți să scoate 2 metri groapă. Așa că dacă intrați aici cu mașina, îți va rămâne numai fundul, ca pe plăboc. Pur și simplu, retresc, tata la mine îl duc fiecare a două zile la dializă, la Chișinău. Cum am să-l ducem pe aici în brață, nu e problemă. Dar aici trebuie de adus 3-4 mașini de petriș, nujen șebeni, желательно гранит, а муша скаут. Ка деблокат темпорат проблема. Дожди, который раз пить газ, шапу, барок, фумос. Аз и сымба, ты на легче дед, оказывается, доходил с какой тем проблема. Пилонор, где ты уж карьер, или что, где он съел, а еще в зону ватра, чей кари не привез. Бэс, что с кари, ари пич, попробуй, не вам склад. Кари винди, петриш, пишется ли готов. Ребят, те, кто знает, где продают на каких-то площадках щебень в районе Ватры, Гидигич, выйдите, пожалуйста, на связь. Я заплачу, не проблема. Нужно 3-4 КАМАЗа щебня гранитного. Иначе тут сотни домов не смогут ни выехать из дому, ни вернуться сегодня домой. Потому что через час оборвет оставшийся метр. И здесь будет просто трындец. Вот так. Ладно, вас всех обнимаю. У кого конкретно есть телефоны, адреса здесь, площадок, где можно купить 3-4 КАМАЗа щебня, напишите, пожалуйста, в комментариях или напишите в личку. Ладно?
Сейчас покажу вам, что вниз происходит. А, все, вот он пошел, смотрите. Вот отрывается, уходит последний метр асфальта, который остался. Всего, его уже разорвало. Вот эта часть сейчас вся уйдет. А по этой земле уже не проедешь. Потому что сейчас можем прижаться, как-то было, к забору. Спилили дерево. И эту проблему решили. Сейчас просто море какое-то. Хотел бы я сейчас увидеть тех строителей, которые здесь делали эти работы. Протаскивали все воду, газы за собой нормально не делали. Смотрите, просто все оборвало. Тут просто жесть. Так, йока господарю. Да кому в шуботе. Там машина до упреки. Там проблемы на не мере. Так. Ребят, еще раз, те, кто подключился, дорога, которая идет с Кишинева, возле Агриматки, поворот направо в сторону Пыльной-Залиалды. Особенно, если пойдет дождь, потому что дождь только закончился 5 минут назад. И тут такое ощущение было, что лужа. Здесь яма глубиной от 1,20-1,5 метра до 2, там я уже думаю, 2,5. Я специально взял 3-метровый мерник, 3,5. И вот это все замерял, видите, да? Вот здесь 1,5 метра. Здесь где-то 1,20 метра. То есть, если вы попадете сюда машиной, нет, там просто звездец какой-то. О, я Кащанушкарь Юрий Турякский, 8 тес зеновес, да. Молодец, Юрий Туряк. Мол, ты меня интересаешь, скрежь, ащава. Вот я не требац, пищи, я кару факутлу крерли пищ. Что ладнешь тебе цизь лалук. Йокан конструески, оша мизерину фак. С господарин компарать в чанищешне. Так. Так. Астрибаска декомпаратлу дону Василию Копак. Он локула. А искарен отряд. Кера он ног промой де 3 метри. Да костряк. Кера в воду машин купи. Не скуза, да ищ Копак выставил фос стоит. Каспос пимаржины. Да, может, так сурой пшаста. Метру карю рамас. Шапропу бухнешь тем вали в осу Диметри. Майловали. Деча подержа суду, спису басфалт по нам вали. Вот дать сама кумотрас и апор, газ еще покупить, а? Тва мне фервешься. Ребят, кому-то смешно тут вижу. Я не плачусь, я найду в любой ситуации. У меня папа, к сожалению, у него перестали работать почки после... Из-за диабета и ковида. И папу через день возят на диализ в больницу. Не дай бог никому такое. Жить без почек, когда тебе продлевают жизнь. Только за счет того, что раз в полторы сутки возят на диализ. Ладно. А, сдал на унуцию. Стела. Импитат ла. Ла глудень ла. По храм поварану дзуварашла сарам шунунт. Короче, ребят, обвес грижи дивой антрадивар есть диакордку позиция амазыдла примарей кишинов кафедак навес трябы чудесно один и пякаскин кишиновый генерал и дизастр дигея муж азюн няло до пареги щеботиш антон сукмаштярту боец лоседю обеим делок. Ладно, ребят, я всех предупредил, те, кто живут, передайте информацию тем, кто живет на берегу озера Гидигич. У кого там дети маленькие, не дай бог, лекарства нужны или продукты.
Кай держа друм аиш спри гибегичим валену. Ва купрен питоц. Обед грежи любой шузык мы фумас. Все. Мадух сюда батал лолук. Норок приехал. Пока.